По приезду в дом хозяина жилплощади многие путешественники дарят хозяину типичные гастрономические продукты своей местности или же какой-нибудь традиционный напиток в качестве подарка. Al acudir al domicilio del anfitrión, muchos viajeros regalan productos gastronómicos típicos de su tierra o alguna bebida tradicional para compartir. Еще один отличный вариант для подарка хозяину сдаваемой жилплощади – это символический сувенир из вашего родного города, купленный в местном магазине подарков. Otra opción excelente para regalar al anfitrión es un detalle representativo de vuestra ciudad natal comprado en una tienda de recuerdos local. По приезду в дом хозяина жилплощади многие путешественники дарят хозяину типичные гастрономические продукты своей местности или же какой-нибудь традиционный напиток в качестве подарка. Al acudir al domicilio del anfitrión, muchos viajeros regalan productos gastronómicos típicos de su tierra o alguna bebida tradicional para compartir. Некоторые хозяева коллекционируют сувениры своих постояльцев, но в целом тут важно продемонстрировать доброжелательность и искреннюю благодарность владельцу дома. Algunos anfitriones coleccionan los detalles de sus huéspedes, pero lo importante es demostrar amabilidad y agradecimiento sincero al dueño de la casa. Еще один отличный вариант для подарка хозяину сдаваемой жилплощади – это символический сувенир из вашего родного города, купленный в местном магазине подарков. Otra opción excelente para regalar al anfitrión es un detalle representativo de vuestra ciudad natal comprado en una tienda de recuerdos local. По приезду в дом хозяина жилплощади многие путешественники дарят хозяину типичные гастрономические продукты своей местности или же какой-нибудь традиционный напиток в качестве подарка. Al acudir al domicilio del anfitrión, muchos viajeros regalan productos gastronómicos típicos de su tierra o alguna bebida tradicional para compartir. Некоторые хозяева коллекционируют сувениры своих постояльцев, но в целом тут важно продемонстрировать доброжелательность и искреннюю благодарность владельцу дома. Algunos anfitriones coleccionan los detalles de sus huéspedes, pero lo importante es demostrar amabilidad y agradecimiento sincero al dueño de la casa. Принципиально важно, чтобы путешественники покупали себе сами еду и напитки по прибытии, так как они должны помнить, что они не живут в отеле. Resulta fundamental que los viajeros compren su propia comida y bebida al llegar, ya que deben recordar que no se alojan en un hotel.
Еще один отличный вариант для подарка хозяину сдаваемой жилплощади – это символический сувенир из вашего родного города, купленный в местном магазине подарков. Otra opción excelente para regalar al anfitrión es un detalle representativo de vuestra ciudad natal comprado en una tienda de recuerdos local. Принципиально важно, чтобы путешественники покупали себе сами еду и напитки по прибытии, так как они должны помнить, что они не живут в отеле. Resulta fundamental que los viajeros compren su propia comida y bebida al llegar, ya que deben recordar que no se alojan en un hotel. Сразу по прибытии в домовладение вежливо спросите, где находится ближайший супермаркет, чтобы приобрести себе свои собственные запасы еды. Nada más llegar al domicilio, preguntad amablemente dónde se encuentra el supermercado más cercano para adquirir vuestras propias provisiones de comida. Некоторые хозяева коллекционируют сувениры своих постояльцев, но в целом тут важно продемонстрировать доброжелательность и искреннюю благодарность владельцу дома. Algunos anfitriones coleccionan los detalles de sus huéspedes, pero lo importante es demostrar amabilidad y agradecimiento sincero al dueño de la casa. Сразу по прибытии в домовладение вежливо спросите, где находится ближайший супермаркет, чтобы приобрести себе свои собственные запасы еды. Nada más llegar al domicilio, preguntad amablemente dónde se encuentra el supermercado más cercano para adquirir vuestras propias provisiones de comida. Уточните расположение супермаркета по прибытии. Хозяева позволят вам пользоваться их кухней, чтобы вы приготовили себе еду из ваших собственных продуктов. Consultad la ubicación del supermercado al llegar. Los anfitriones os permitirán usar su cocina para preparar vuestra propia compra de alimentos. Принципиально важно, чтобы путешественники покупали себе сами еду и напитки по прибытии, так как они должны помнить, что они не живут в отеле. Resulta fundamental que los viajeros compren su propia comida y bebida al llegar, ya que deben recordar que no se alojan en un hotel. Уточните расположение супермаркета по прибытии. Хозяева позволят вам пользоваться их кухней, чтобы вы приготовили себе еду из ваших собственных продуктов. Consultad la ubicación del supermercado al llegar. Los anfitriones os permitirán usar su cocina para preparar vuestra propia compra de alimentos. Возможно, хозяева жилплощади решат пригласить вас на обед и не захотят, чтобы вы что-то покупали, но всегда ждите, пока они сами это предложат.
Es posible que los anfitriones decidan invitaros a comer y no quieran que compréis nada, pero esperad siempre a que ellos lo propongan. Сразу по прибытии в домовладение вежливо спросите, где находится ближайший супермаркет, чтобы приобрести себе свои собственные запасы еды. Nada más llegar al domicilio, preguntad amablemente dónde se encuentra el supermercado más cercano para adquirir vuestras propias provisiones de comida. Возможно, хозяева жилплощади решат пригласить вас на обед и не захотят, чтобы вы что-то покупали, но всегда ждите, пока они сами это предложат. Es posible que los anfitriones decidan invitaros a comer y no quieran que compréis nada, pero esperad siempre a que ellos lo propongan. Как правило, пребывание в чужом доме в рамках каучсерфинга всегда краткосрочно и обычно не превышает 3 или 4 дней. Por lo general, las estancias de couchsurfing son breves y no suelen exceder los 3 o 4 días de alojamiento en el domicilio ajeno. Уточните расположение супермаркета по прибытии. Хозяева позволят вам пользоваться их кухней, чтобы вы приготовили себе еду из ваших собственных продуктов. Consultad la ubicación del supermercado al llegar. Los anfitriones os permitirán usar su cocina para preparar vuestra propia compra de alimentos. Как правило, пребывание в чужом доме в рамках каучсерфинга всегда краткосрочно и обычно не превышает 3 или 4 дней. Por lo general, las estancias de couchsurfing son breves y no suelen exceder los 3 o 4 días de alojamiento en el domicilio ajeno. Этого периода времени достаточно, чтобы немного узнать хозяев предоставляемой жилплощади и изучить основные туристические достопримечательности посещаемого места. Ese periodo de tiempo es suficiente para conocer un poco a los anfitriones y explorar los principales atractivos turísticos del destino visitado. Возможно, хозяева жилплощади решат пригласить вас на обед и не захотят, чтобы вы что-то покупали, но всегда ждите, пока они сами это предложат. Es posible que los anfitriones decidan invitaros a comer y no quieran que compréis nada, pero esperad siempre a que ellos lo propongan. Этого периода времени достаточно, чтобы немного узнать хозяев предоставляемой жилплощади и изучить основные туристические достопримечательности посещаемого места. Ese periodo de tiempo es suficiente para conocer un poco a los anfitriones y explorar los principales atractivos turísticos del destino visitado.
Путешественники должны всегда помнить, что у хозяев, предлагающих проживание через каучсерфинг, существуют свои дела и свой распорядок дня, которые вы должны уважать. Los viajeros deben considerar en todo momento que los anfitriones de Couchsurfing tienen sus propias obligaciones y rutinas diarias que debéis respetar. Как правило, пребывание в чужом доме в рамках каучсерфинга всегда краткосрочно и обычно не превышает 3 или 4 дней. Por lo general, las estancias de Couchsurfing son breves y no suelen exceder los 3 o 4 días de alojamiento en el domicilio ajeno. Путешественники должны всегда помнить, что у хозяев, предлагающих проживание через каучсерфинг, существуют свои дела и свой распорядок дня, которые вы должны уважать. Los viajeros deben considerar en todo momento que los anfitriones de Couchsurfing tienen sus propias obligaciones y rutinas diarias que debéis respetar. Хотя каучсерфинг и очень популярен, существуют также и другие интересные альтернативы для получения бесплатного жилья у частных лиц во время путешествий за границей. Aunque el couchsurfing es muy popular, existen otras alternativas interesantes para conseguir alojamiento gratuito en viviendas particulares mientras viajáis por el extranjero. Этого периода времени достаточно, чтобы немного узнать хозяев предоставляемой жилплощади и изучить основные туристические достопримечательности посещаемого места. Ese periodo de tiempo es suficiente para conocer un poco a los anfitriones y explorar los principales atractivos turísticos del destino visitado. Хотя каучсерфинг и очень популярен, существуют также и другие интересные альтернативы для получения бесплатного жилья у частных лиц во время путешествий за границей. Aunque el couchsurfing es muy popular, existen otras alternativas interesantes para conseguir alojamiento gratuito en viviendas particulares mientras viajáis por el extranjero. В интернете существуют различные платформы для поиска бесплатного жилья, хотя в этих случаях проживание предлагается в обмен на выполнение некой работы у хозяев жилплощади. Existen diversas plataformas en Internet para hallar alojamiento gratuito, aunque en estos casos el hospedaje se ofrece a cambio de realizar tareas laborales. Путешественники должны всегда помнить, что у хозяев, предлагающих проживание через каучсерфинг, существуют свои дела и свой распорядок дня, которые вы должны уважать. Los viajeros deben considerar en todo momento que los anfitriones de Couchsurfing tienen sus propias obligaciones y rutinas diarias que debéis respetar.
В интернете существуют различные платформы для поиска бесплатного жилья, хотя в этих случаях проживание предлагается в обмен на выполнение некой работы у хозяев жилплощади. Existen diversas plataformas en Internet para hallar alojamiento gratuito, aunque en estos casos el hospedaje se ofrece a cambio de realizar tareas laborales. Некоторые хозяева жилплощади с удовольствием предложат вам свой дом для проживания, если вы готовы по несколько часов в день работать с ними и помогать им. Algunos anfitriones están encantados de ofreceros su casa si estáis dispuestos a colaborar y ayudarles con algunas horas de vuestro trabajo diario. Хотя каучсерфинг и очень популярен, существуют также и другие интересные альтернативы для получения бесплатного жилья у частных лиц во время путешествий за границей. Aunque el couchsurfing es muy popular, existen otras alternativas interesantes para conseguir alojamiento gratuito en viviendas particulares mientras viajáis por el extranjero. Некоторые хозяева жилплощади с удовольствием предложат вам свой дом для проживания, если вы готовы по несколько часов в день работать с ними и помогать им. Algunos anfitriones están encantados de ofreceros su casa si estáis dispuestos a colaborar y ayudarles con algunas horas de vuestro trabajo diario. Часто такие хозяева жилплощади восстанавливают некое старое жилье, управляют фермами или нуждаются в посторонней помощи для выполнения различных домашних или несложных ручных задач. A menudo estos anfitriones rehabilitan viviendas antiguas, gestionan granjas o requieren apoyo externo para realizar diversas tareas domésticas o manuales sencillas. В интернете существуют различные платформы для поиска бесплатного жилья, хотя в этих случаях проживание предлагается в обмен на выполнение некой работы у хозяев жилплощади. Existen diversas plataformas en Internet para hallar alojamiento gratuito, aunque en estos casos el hospedaje se ofrece a cambio de realizar tareas laborales. Часто такие хозяева жилплощади восстанавливают некое старое жилье, управляют фермами или нуждаются в посторонней помощи для выполнения различных домашних или несложных ручных задач. A menudo estos anfitriones rehabilitan viviendas antiguas, gestionan granjas o requieren apoyo externo para realizar diversas tareas domésticas o manuales sencillas. Характер требуемой работы обычно очень разнообразен, хотя в целом речь идет о задачах, не требующих глубокой технической специализации. La naturaleza del trabajo solicitado suele ser muy variada, aunque generalmente se trata de tareas que no requieren una especialización técnica profunda.
Некоторые хозяева жилплощади с удовольствием предложат вам свой дом для проживания, если вы готовы по несколько часов в день работать с ними и помогать им. Algunos anfitriones están encantados de ofreceros su casa si estáis dispuestos a colaborar y ayudarles con algunas horas de vuestro trabajo diario. Характер требуемой работы обычно очень разнообразен, хотя в целом речь идет о задачах, не требующих глубокой технической специализации. La naturaleza del trabajo solicitado suele ser muy variada, aunque generalmente se trata de tareas que no requieren una especialización técnica profunda. Например, путешественники могут помогать хозяевами, выполняя мелкий ремонт по дому или давая уроки своего родного языка в семье проживания. Por ejemplo, los viajeros pueden colaborar realizando pequeñas reparaciones en el hogar o impartiendo clases de su propia lengua materna a la familia. Часто такие хозяева жилплощади восстанавливают некое старое жилье, управляют фермами или нуждаются в посторонней помощи для выполнения различных домашних или несложных ручных задач. A menudo estos anfitriones rehabilitan viviendas antiguas, gestionan granjas o requieren apoyo externo para realizar diversas tareas domésticas o manuales sencillas. Например, путешественники могут помогать хозяевами, выполняя мелкий ремонт по дому или давая уроки своего родного языка в семье проживания. Por ejemplo, los viajeros pueden colaborar realizando pequeñas reparaciones en el hogar o impartiendo clases de su propia lengua materna a la familia. Характер требуемой работы обычно очень разнообразен, хотя в целом речь идет о задачах, не требующих глубокой технической специализации. La naturaleza del trabajo solicitado suele ser muy variada, aunque generalmente se trata de tareas que no requieren una especialización técnica profunda. Например, путешественники могут помогать хозяевами, выполняя мелкий ремонт по дому или давая уроки своего родного языка в семье проживания. Por ejemplo, los viajeros pueden colaborar realizando pequeñas reparaciones en el hogar o impartiendo clases de su propia lengua materna a la familia.